Друзья, всем привет! Давайте поговорим немножко про кашель и народные естественные средства. В наших широтах, где холод, регулярно кашель, ну прям тоже часто бывает, средств много разных. То есть это не будет обзор или перечисление. Дайте расскажу, наверное, о тех, что использовал бы я сам для себя. И работая длительное время в альтернативном направлении оздоровления, я, какие-то конфигурации подобрал. Глядите, первое, что я бы сделал, вот возникне у меня кашель, я бы почистил кишечник. Потому что есть связь кишечника и легких, с одной стороны. Но и кроме того, я бы имел в виду все те мероприятия, которые буду проводить потом с организмом, чтобы как-то совладать с кашлем. Да и тут чистка кишечника необходима, потому что, что какашки кипятить, грубо говоря. То есть желательно, чтобы выделительная система была чистенькой. Поэтому почистил бы кишечник любым прямо способом, который нравится. Лично я, скорее всего, выпил бы, наверное, касторку. Касторовое масло, масло гречевины из расчета 1 мл на килограмм тела. И развел 1 к 1. Я бы, наверное, с томатным соком развел. Кому-то нравится с кефиром. В общем, кто во что гораздо, так или иначе 1 к 1 с чем-нибудь, 1 мл на килограмм веса, почистили кишечник и после этого поехали уже избавляться от кашля напрямую. И первым же целевым действием, которое я бы, для себя организовал, это чтобы мне поставили банки. Банки вакуумные, они бывают разные, бывают, какие-то на присосках, прямо, фу. Бывают вакуумные, то есть выглядят они вот так вот. Я их беру в компании Главздрав. Это московские ребята, и когда, то есть это команда, такая близкая к теме Агулова Александра Тимофеевича. И здесь банки такие повышенной прочности. Если брать просто банки, там где-то на каких-то площадках, то там они, или будут хорошими, или нет, и там чаще всего они, знаете, подешевле купили, чтобы хоть как-то продать. Для того, чтобы выбрать производителя конкретно вот этих вот банок, я прям точно знаю, команда от Главздрава, они ездили в Китай, смотрели прямо производителей, те, кто делают прям хорошие банки, и поэтому банки компании Главздрав дело хорошее. У меня нет каких-то реферальных ссылок на них или там еще как-то. Ищите в интернете, пожалуйста, вакуумные банки производства Главздрав. Рекомендую. Банки еще бывают, помимо каких-то подобных китайских, они еще бывают корейскими. У корейских вот это вот место, куда присоединяется насос, вакуумную банку надо качать насосом. Вот у корейских банок это местечко под особый насос. Вот такой вот самый распространенный не подойдет. Вот такие банки распространенные, корейские менее распространенные. И вот в связи с такой сложностью я взял бы подобный комплект. Хотя корейские по качеству прям тоже неплохие. Итого, банки я проставил бы себе поверх, либо барсучьего, например, жира, может барсучий, может быть медвежий жир, там, что свезет найти, и то хорошо, наносится на спинку, растирается, и поверх ставятся банки паравертебрально вдоль позвоночника, и потом, сколько банок есть, я работаю 3 комплектами, поэтому проставляю всю спину. Банки постояли минут 15-20 на одном месте, так как я их поставил ровными рядами, начиная от позвоночника и до конца, до ягодиц. И в обе стороны, насколько банок хватит. После того, как они постояли 15-20 минут, качаю, кача примерно на 3. То есть раз, два, 3. И потом докачиваю, может быть, раз-два. Когда они уже постоят минут 5, может быть. Итого держу банки примерно 10-15 до 20 минут и переставляю внахлёст. Так, чтобы было пересечение колечек от банок.
То есть вот здесь вот банки так остались, какие-то следы от них. И внахлёст на эти следы я ставлю снова, так, чтобы по итогу постановки непроставленных, свободных, типа как бы от банок мест не было. Это прям отличный вариант. И процедура займет порядка часа, от часа до полутора может быть. Если работать только такими банками. Между постановкой можно выполнять общий массаж, может быть классический, может быть какие-то другим способом. Выполнять мероприятие, направленное на то, чтобы, ну как-то вот баночки же постояли, потянули ткани. Здесь потянули так, здесь потянули так, здесь потянули так. Ну, какие-то неравномерности останутся. И вот чтобы неравномерности убрать, делаем или классический массаж, или бывают такие зеленые банки. Сейчас покажу. Вот такие вот баночки, они силиконовые или резиновые. Баночку такую после уже вакуумных обычных так вот поставили, прилепили и вверх-вниз, вверх-вниз. И разровняли вот эти неровности, как утюжком можно сказать. Такие банки называются лягушки, ну или как бы жабки. То есть они вот такие зелененькие, прилепляются так вот. И село. Вот таким вот образом. Первое, что я бы сделал, это вот такая постановка банок поверх барсучьего, ну или медвежьего жира, например. Прям очень хороший вариант. Если жир из зверушек не нравится, то было бы неплохо взять какое-нибудь разогревающее растительное масло из обычных, простых, ну из какого-нибудь там сетевого магазина. Можно взять горчичное, ну или если найдете, в общем-то, кунжутное, черное кунжутное масло, прям хороший вариант. То есть масло нанесли равномерно, достаточно, чтобы баночки скользили, и проставили. После того, как баночки постояли, вы переставили, вы жабкой поработали, снимаете масло, ну какой-то чистой тканью убрали, и ну, сняли неравномерности, накрыли человека ну, чем-то, дали ему выпить горячей воды побольше, то есть процедура проводится желательно на пустой желудок. Выпил он уже 400-500 мл воды при температуре 50, может быть, градусов, и накрыть одеялком, пусть отдохнет в любой удобной ему позе, может быть, даже поспит. Прям очень хороший вариант. Ну и помимо постановки банок, конечно, я бы использовал прогревание ног. Прогревание ног либо сухое у камина, например, если такое есть, или у печки. Прям отличный вариант. Либо другое сухое прогревание, может быть, на турмалиновом мате, или бывают такие своего рода, как турмалиновые валенки, ну, специальные для процедур. Покупаются путем загугливания для бытового использования. Либо можно ножки погреть в воде максимально горячей, сколько человек может стерпеть, и туда либо горчицу на ведро объемом примерно 14 литров, 1-2 столовая ложка горчицы. Или в аптеке приобретается препарат скипар. Это такая хвойный экстракт, эмульсия, либо желтая, либо белая, для наших задач без особой разницы. Ну, можно взять, например, да белую прям. И туда на ведро воды 1 колпачок скипара. Развели, ножки опустили, погрели, накрывшись чем-то, пропотели. И как только почувствовали, что есть сердечко, ну, может быть, учащение ритма, может быть, какие-то другие изменения, просто прислушались, ага, сердце есть. Все, достаточно. Выпили горячей воды, ножки омыли прохладной водичкой, одели носочки и опять-таки отдыхаем. И обычно достаточно вот таких вот 2-3 процедур, банки, прогревания ног, чтобы простуда как таковая ушла. Кроме того, бывает кашель, ну, конечно, и по другим причинам. То, что, ну, например, прямо нередко кашель вызывается паразитарными инвазиями. То есть есть такой зверь, червяк, аскарида. Он живет в разных частях тела, и легкие являются промежуточным таким домиком для него. Ну и, соответственно, если аскариды в человеке есть, они, ну,
в легких находясь, раздражают верхние дыхательные пути, и человек кашляет, ке-ке-ке. Соответственно, надо провериться на паразитов, чтобы понять, что если кашель, ну, такой как бы хронический, уже нет ли паразитов. Аскариды это не редкость, так скажу, то есть ничего зазорного в этом нет, это не касается какой-то, ну, особо, как бы, не позорно, не касается какой-то нечистоплотности, а надо просто провериться и убрать соответственно. Мы в нашем центре «Русское здоровье» это тоже делаем, поэтому при случае милости просим. Ну и иногда бывают, ну, какие-то разные причины, допустим, где-то мокроты и так далее, когда неплохо было бы просто вот эту слизь убрать. Очень хорошо помогает пойти в баню и на каменку поддавать воду с содой, то есть там прямо пачка соды разводится в максимально горячей воде, ну в каком-то тазичке. Она прошипела и поддаем прямо этой водой. А потом на камушках, ну, может быть, останутся какие-то последствия белого. Ну, сода, она ж куда денется. Какие-то белые немножко потеки, но ничего страшного, зато будут прямо глаза, вот прям, ну, как бы слезиться, будет человек кашлять, будет выхаркивать, что там, если человек курит, вот прям все вот это вот будет выходить, легкие будут очищаться. И после того, как процедура проведена, человек выходит из баньки, а у него прямо, знаете, мир засиял по-новому. Так ты из бани выходишь, и душа радуется. А когда вот таким вот образом с содой подышали в бане, ну, чтобы пар был чуть полегче, туда же можно перекись водорода чуть добавить. Ну и, соответственно, человек выходит из бани, у него мир засиял просто по-новому. Ему дышится необычайно легко, прям прикольно. Ну и глазки ясные. Вот такое действие соды, даже разовое. Поэтому, друзья, вот сейчас, когда ну, похолодало во многих регионах, было бы прям хорошо дополнительное внимание обратить на то, как от кашля избавиться. Ну и, конечно, чтобы он не пришел в жизнь. Держим ножки в тепле. Живем в мире, в любви, в согласии, потому что зачастую ну, какие-то проблемы, связанные с легкими, возникают тогда, когда у человека в жизни не хватает ну, чего-то душевного. Ну, это можно назвать любовью, можно назвать человеческими отношениями. Когда и я к людям так, и люди ко мне вот так. Будем здоровы. Если видео в целом отозвалось, понравилось, ставим пальчики вот так, сердечки вот так, нажимаем кнопочки для того, чтобы видео поднималось в выдаче в рейтингах, для того, чтобы максимальное количество людей, которые говорят по-русски, могут понять, о чем говорится в ролике, были здоровы, счастливы и радостны. Это может быть случиться благодаря вам. Всех благ, до новых встреч!